Девушки носят камни, юноши укладывают аккуратно, ровную стопочку. Руководитель снимает. Руководитель снимает, правильно, да, все как положено. А в это время попали, взяли, медленно, вперед. А в это время Бонапарт переходил границу. Саша, ты маме дом строишь, наверное. Ну расскажи. Каждый мужчина должен. Ну расскажи. Если я один Давай. ставлю как раз эту стену, конечно, получается для мамы строю дом. Ну скажи сюда, в камеру-то. Что сказать? Маме привет. Привет, мама. Виктор Ильич нас мучает.